Для сказки нам нужно сделать декорацию. Сейчас сделаем березку. Для сказки нам понадобится миска. Что ж, сделаем миску.